До чого призведуть мітінги проти Набута САП і чим це може стати для Зеленського? Привіт! звати Мар'яна Муріяна і Це ютуб-канал Астрофеномен. І сьогодні до нас в гості долучається міжнародний астролог Влад Рос, який дасть відповіді на всі ці питання і поставить крапку над цим питанням. Доєднуйся до цього ефіру. Не примикайся, став лайки та свої питання. И давайте с вами поговорим про то, вот что на тле решения про ликвидацию на ГУТАСАП, чем может загрожувати потенциальные власти Украины? Ну, я думаю, Зеленский совершил самую грубейшую свою ошибку за все свое правление, которое уже больше, по-моему, шести лет да, уже распространяется. А, к сожалению, я всегда делал прогноз, что у него прекрасные шансы выиграть повторные выборы значит, весной и осенью, пока Юпитер находится в зодиакальных знаках близнецов. Да, именно асцендент у него в близнецах находится. Кто, кстати, хочет узнать свой асцендент, может заказывать у меня натальную карту годовой соляр. Ссылочка под описанием этого видео. Но, к сожалению, Юпитер, символ власти, успеха и счастья, переходит в знак залужного, в зодиакальный знак рака, и уже в журнале «Волк», принадлежащий Ренату Ахметову, и, видимо, Ахметов будет поддерживать Зеленского, на это, на, на этих выборах, да. Юпитер – символ власти, успеха и покровительства э, в зодиакальном знаке рака. А залужный родился именно под этим знаком зодиака. Поэтому мой фаворит на осенью, если выборы состоятся, а все идет к тому, что уже негласно, уже объявлено внутри некоторые группы, что они должны состояться. Вот уже Тимошенко выходит, значит, после того, как она загорала где-то в Дубаях, там, где-то на всяких курортах, вдруг она начала вести активно политическую деятельность. Видимо, из Москвы поступило к ней тоже уведомление, что они тоже готовы, готов, готовятся к тому, чтобы все прекратить. И она тоже уже вот, дала интервью на канале Экспресса, да, с Портниковым, что она тоже уже в этой предвыборочной гонке. Поэтому, да, это грубейшая ошибка Зеленского. К сожалению, наверное, после ее у него теперь очень мало шансов выиграть в повторные выборы и стать повторным президентом. Ну и самое главное, да, то есть Юпитер из его знака асцендента переместился в знак его оппонента Залужного. А все не случайно. Не случайно появление Залужного в журнале ВОК. В общем-то, дано негласное Начало президентской гонки на выборах. Но все будет, конечно, решаться 31 июля. Вот буквально мы записываем, буквально за несколько часов этот эфир до да, голосования Верховной Раде. Если моно большинство проголосует за все-таки за закон, значит, Зеленский еще какие-то полномочия будут оставаться, и власть до конца этого года. Если развалится МОНО большинство, но ну, так значит, крах. Абсолютніший, значить, касается э, Все, що касається власті Зеленського, то, то, тогда вже тоді шансів не Все это мы увидим буквально сьогодні, 31 июля. ілюта. Дуже дякую вам за ваш прогноз. На вашу думку, які країни згідно з астрологічними прогнозами можуть стати новими гарячими точками на планеті до кінця 2025 року? Ну, я могу сказать, что планируется, что если вдруг там чего, там даст слабину Дональд Трамп, то Северная Корея может напасть на Южную Корею. Значит, Китай после переговоров с Сизиньпиня Си и Дональда Трампа в октябре месяце, в конце сентября намечены эти переговоры. Вдруг, если они к чему-то не придут, то в ноябре а Китай может напасть на Тайвань, никто не будет ждать 27 -го года, дорогие друзья. Вот, вот, вот я, я честно могу вам сказать, и одновременно Российская Федерация после своих учений в сентябре нападет значит, на Сувалский коридор или на Нарву еще Эстония, то есть они вот как-то будут проделать. В общем, они должны одновременно напасть, они уже сговорились, там это ось зла, да, Китай нападает на Тайвань, Северная Корея на Южную Корею, а после того, как будет заключено 30-дневное перемирие в Украине, значит, Российская Федерация нападает на Балтийские страны. Вот такое они хотят сделать, они уже сговорились, что они это хотят сделать именно этой осенью. спостерігати за тим, що буде відбуватися. Ну і на вашу думку, все ж таки от Третя світова війна. Вона, ви вже неодноразово говорили про те, що вона триває, але коли вона все ж таки буде вже, як то кажуть, офіційно оголошена про те, що все третя світова війна вже розпочалася? Послушайте, ну Перва і вторая перша мірова війна була понята коли нас? Ну, вторая війна, в Втора мірова війна у них. несколько точек развития это, и возможности ее отсчитывать. Китайцы вообще считают, что она началась в 1938, по-моему, году, да, когда на них Япония напала. Да. Некоторые считают, что гражданская война в Испании была, это 1936 год, по-моему, да, тоже тогда... Ну, 1 сентября, ну, это вряд ли можно так считать, что это однозначно 1 сентября 1939 года началось Вторая мировая война, потом, видите, ползучие все эти значит, даты, там, потом можно считать 22 июня, когда Гитлер напал на Советский Союз. То есть много дат, я считаю, что перв... Третья мировая война, она же четвертая гибридная, просто Третья мировая была холодной войной, да? а Четвертая мировая война началась гибридно взятием Крыма, да? то есть это 2000 2014 год и там можно искать много да могу вам сказать когда она закончится соединение Сатурна и Юпитера в знаке мира и мирных договоренностей это будет что-то другое совсем это будет не новая ООН это что-то будет новый какой-то клуб договоренностей что все мировые войны закончатся Сатурн с Юпитером в знаке весов, в знаке мира договоренностей встречается в 2000 1940 году. Поэтому гибридные войны третья мировая, она же Четвертая гибридная мировая война, продлятся примерно до 2040 -го года. Украина также будет до 2040 года в войне? Чи у нас пока не станет дещо раньше? Нет, у нас как в Испании. Видите, Испания во Второй мировой войне все началось как бы с нее. Гражданская война, Советский Союз направляет свои войска, значит, Франко помогают другие войска, в общем. Но в ней как бы все началось, и в ней очень все закончилось, и не было, Испания уже не участвовала фактически во Второй мировой войне. Поэтому в Украине, как только будет достигнут перемирие, да, то есть Российской Федерация, то она перестанет участвовать в этой Четвертой мировой гибридной войны. Поэтому я думаю, 2029 год самый край. Да. Крайний срок по проявлению нашей войны 2029 год. И то она уже будет не, не яркой, иначе, когда костер пылает, это вот прямо сейчас. А костер будет догорать нашей войне с Российской Федерацией. Это 28-29, начиная с 28 -го года, я думаю, за, за окончательно. Ну и много будет решаться прямо сейчас. Я считаю, что если Дональд Трамп нам даст томогавки, война быстро очень закончится. Будем думать на его решительность. Потому что пока Московия не будет убеждена, что она будет полностью уничтожена томогавками, она будет продолжать войну. Дуже цікаво, насправді ще доля Китаю там найближчі 5 років. Наприклад, от це буде країна топ, там яка вийде навіть а, в, в періоді, ніж США. Чи все ж таки от ця конкуренція Китаю США буде продовжуватися найближчі роки ще ну знаєте, могущество Китаю закінчилось при виході Плутона знака Кезірога. В знаки Казірога у знаход... знаходився майже 15 років. А Козерог ⁇ это знак Китая. Китай подразумеваем Козерог, Козерог подразумеваем Китай. Плутон ⁇ это могущество, это бабки, это всесильные оружия. Они эти накопили и ядерные бомбы, почти уже тысячу штук у них. Но это могущество у них резко закончилось, когда Плутон перевалил из знака Козерога в знак Водолея. Это случилось как раз в этом году, и тут очень большие долги у Китая, надо отдавать, у них легла у них строительность, как бы вот эта действительность, они, они там закредитованы полностью, страна, долг у них больше, чем у них ВВП, там где-то надо им 2-3 года на этот долг работать всей страной. Поэтому лафа закончилась, Китай, кстати, начинает вырождаться. Демография показывает, что к концу века из полутора миллионов населения у них останется всего лишь полмиллиарда, пол полтора миллиарда, да, вот все у них сейчас пол, полтора миллиарда, а останется полмиллиарда населения к концу э, 21 века. Поэтому э, Китай самое большое могущество, оно вот сейчас было при Си но видите, даже здесь все заканчивается, у Си как я и говорил, рак. 25.05.2025 года у него случился инфаркт, который приведет его к кончине и смерти. Точно такой же, как скончался совершенно недавно, да, это Рамзан Кадыров, да, все говорили, что он там типа тонул, не тонул, но, дорогие друзья, враг Украины Рамзан Кадыров скончался, объявит его о его смерть, наверное, через месяц или через два, когда уладят все эти ситуации. У ну, то ж саме довго зучитися ізіньпіням. Сікатоки Сізіньпінь здохнет, Китай пайде совершенно нормальним правильним путю Цікава ваша думка. Зараз знаєте точаться такі певні дискусії на рахунок того, що Китаю, наприклад, невигідно завершувати війну в Україні, саме тому вони частково допомагають ражці у війні саме для того, аби от власне вимотати Європу і США і. Ну, так бы говорить выйти в лидеры. Як вы вважаєте, наскільки в принципі це теорія, чи має місце бути, чи дійсно в них є такі стратегічні плани? Ну абсолютно точно. То есть они обеспечивают Европу, значит, чем больше оружия предоставит Америка, и тем больше она будет уничтожена здесь в Украине. Тоже им играет на руку. Нефть и газ за бесценок Атлантической Федерации, потому что они монополисты. И больше никому Раша, кроме Индии, там я не знаю, там Турции, Бразилии продать не может этого нефти, поэтому они сбивают цены практически за копейки все это покупают. Там очень выгодна такая ситуация, и фактически все, что Раша импортирует, она импортирует именно из Китая. Практически 80% всего импорта идет из Китая, и Китай просто благостно. То есть до войны, пока война не началась с Украиной, от России он имел практически ничего. А как только война началась, просто начинается процветание, по крайней мере, возможность отдавать долги по тем кредитам, которые есть в экономике Китая. Поэтому они, ну просто эта война для них как воздух, понимаете. Вот, возможность поддержания на плаву их экономики. Как только война закончится, Китай уйдет в пике, и там будет просто что-то страшное. И ужасная поэтому им просто необходима эта война и они даже уже сейчас собрались уделять очень огромные кредиты говорят 2 триллиона долларов чтобы россия и дальше продолжала эту войну Прикро насправді це чути дуже прикро, що дійсно вони за рахунок НАК хочуть намагати намагаються так крикнути на ногах і займати лідеруючі позиції. Абсолютно а, ви, ваш радії наші вони вже определилися. Раша сказала, хто їх союзники Союзник номер один КНДР, КНДР, союзник номер два це Китай і Іран, третій союзник. Вони вже определилися, і ми увидели вже чертання осі зла. Вони, конечно, большую гадость нам. в общем, хотят нам устроить этой осенью. Будем смотреть, дорогие друзья. Влада, вот на вашу думку, яка майбутня чекает США в геополитическом плане в том числе? Они переживают очень большую значит, ситуацию, связанную с Плутоном, символ его оборот вокруг своей оси 250 лет, да, и в прошлый раз у них это было там практически связано с гражданской войной, Плутон стал на свое место, Плутон символ разрушения, преображения. То есть ну, у них такая сложная ситуация, что они могут потерять свое могущество в мире и не быть страной номер один на ближайшее время. Ну а Дональд Трамп все делает для того, чтобы Америка перестала существовать лидером и быть мировым полицейским. В общем, он делает все, чтобы вот, вот, вот сейчас это крас красивая... Эпоха Америки, самой могущественной страной, страны 20 века, закончилась. Мы понимаем, что США была самой могущественной страной после Первой мировой войны, и все это закончилось при Дональде Трампе. Я уже, видите, в прошлом времени об этом говорю. Да, Дональд Трамп все делал и со своей магой ⁇ Made Америка, great again ⁇ с тем, чтобы она полностью превратилась в второсортную страну. И много кого, конечно, интересует вопрос, что все-таки будет импичмент Трампа, как вы считаете? Через два года ровно все эти, вот я бы так сказал, где он переспал, с, я бы так сказал, с, с детьми, да, там, Эпштейна, все они появятся не в этом году. А зачем вот сейчас это все поднимать, когда нет никаких выборов? Лучше все это сделать перед выборами, значит, парламент, да, значит, верхнюю палату, в общем, нижнюю. Значит, и все это появится, я думаю, осенью следующего года, дорогие друзья. Все всплывет, и самое главное, всплывет видеосъемка, как Дональд Трамп, значит, трахается с молодыми девочками, да, извиняюсь за мой французский, да, и где в бассейне полно девочек, а дома без трусов без лифчиков, а Дональд Трамп сидит и на них все это созерцает и наблюдает. Такие файлы есть, я знаю точно, они присутствуют, поэтому да. Грижи, чем завершится ось сей конфликт между Трампом и Маском? Ну, тем, что Маск полностью разоблачит Дональда Трампа, но он это сделает как раз перед выборами в следующем году. У него такого супер миллиардера точно есть в загашнике, что показать. Да, и конечно, он давно уже скупил все эти значит, ролики, да, где Дональд Трамп не ближе, там, где он вообще вокруг него целый горем из девочек. Да, я думаю, что все это есть. Ну и самое интересное, смотрите, Дональд Трамп сейчас хочет выпустить из тюрьмы, значит, вот эту девушку, жену Эпштейна, да, которые, как бы говорят, ну, я вам точно хочу сказать, что его убили в тюрьме, он сам не повесился, его повесили, а, ну и вот он выпускает эту жену, потому что она на него имеет компромат, у нее тоже есть эти пленки. поэтому очень странно, да, то есть вот разгорелось дело Эпштейна, и вот он выпускает жену Эпштейна из тюрьмы, очень странно. Дякую вам, Влади, вот, ще кілька питань, які хочу вам сьогодні поставити, зокрема, це те, чи дозволить Трамп залишатися українським біженцям в США, ну і в цілому по інших країнах, що очікує українських біженців. А Саме главное, что украинские беженцы, которые находятся в Америке, необходимо искать работу, находить свою работу. Вот я консультирую по всему миру, у меня есть клиенты, в том числе и США, обращайтесь ко мне в Латвийскую по Вайберу по WhatsApp легко со мной связаться, плюс 38 63, 524, 63 24. Можете заказывать и натальную карту, годовой соляр, гороскоп переезда, какая вам страна подходит, профессиональное предназначение всегда к вашим услугам. Так вот, я всем именно в Америке, которые живут у меня по всему миру, там есть и в Германии, и в Великобритании, и в Испании, в Франции, в Польше есть клиенты. Вот именно в Америке нужно находить работу, нужно обязательно платить налоги, и тогда у вас будет э, точно стопроцентный шанс остаться в Америке. На пособии вы точно не сможете жить и будете депортированы. Это однозначно. Если у вас нет работы, рано или поздно рука Дональда Трампа дотянется и до вас. Дякую, Влади. А, ну и на вашу думку, все ж таки, от які знаки Зодиаку можуть доминировать в політичному світі вже найближчими роками? Ну, слушайте, ну все ясно. Это Плутон вошел в с символ власти. Сатурн соединился с Юпитером тоже в Адалей. Мы смотрим, кто. Зеленские в знаки воздуха, они в приоритете. Близнецы, Си Цзиньпинь, близнец Дональд Трамп, да, весы, то есть тоже могут очень серьезным образом проецировать свое будущее, да, и, может быть, возрождение каких-то весов в политике в том числе. Ну, поэтому, да, знаки воздуха и огня, они в ближайшее время в авторитете. Прежде всего, водолей, на втором месте близнецы и весы, да. Также стрелец, лев и зодиакальный знак. Я бы так сказал, что они в большей степени Ближайші десятиліття будуть призначені судьбу, возглавлять очень важные проекты і и государства і и Чи відбудеться зустріч Путіна Зеленського в Туреччині. Ну і в цілому, давайте поговоримо дещо про Ердогана. Зараз чию скрипку він грає, на чиєму боці чи як завжди він намагається повирішувати також свої якісь інтереси. Если Лили Путин встретится с Зеленским, это будет означать поражение Российской Федерации. Встреча с Зеленским для них это однозначно поражение Раши. Поэтому они с кем угодно могут встретиться, например, с приизбранным, залужным, там, или еще, еще, кем угодно, но только не с не Зеленским. С Зеленским встреча невозможна от слова совсем. Тем более они боятся, что Зеленский может и кадык вырвать. Вот. А Эрдоган, конечно, он хочет Нобелевскую премию мира. Атабрать Дональда Трампа. Ну і ще одна новина з'явилась на рахунок того, що зараз військова служба за контрактом може бути для 60 плюс чоловіків. В цілому, як ви вважаєте, що буде до кінця року із мобілізації Україні? А чи можуть призивати, наприклад, вже восени студентів, зокрема ті, які навчаються в вишах, враховуючи те, що там вже буде із 1 вересня обов'язкова військова підготовка? Ну і чи можуть на тлі того, що зараз а, в 60 плюс буде контракт? Так які можуть за власним бажанням чи можуть зробити те, що це буде не за власним, а примусово? Не, за промысовым после 60 лет точно не будет. Просто очень много есть патриотов, которые, мы вспомнил, 61, 63 года, 65, они хотят воевать. Вот это, ну, это дискриминация, получается, людей, которых патриоты, хотят попробовать вкус войны, тем более хорошо платят. Понимаете, у многих пенсия 2-3 тысячи гривен. Так хотя мы, они там могут, ну, 5 тысяч. Так. А вот так они хотят, могут хоть смогут заработать. Многие одинокие вдовцы, очень многие. Ну, скучная жизнь, знаешь, каких-то острых ощущений. И тут государство не дает возможности проявить себя, а действительно они могут быть в помощь. Поэтому, да, я считаю, это была дискриминация, что люди, которым больше 60 лет, не дают возможности идти на фронт. Но сейчас у них появляется такая возможность супер классно. Что касается молодых людей, то только если тебе не исполнилось 25 лет, то только по собственному желанию ты тоже можешь пойти, а так тебя загрести не смогут, да. Даже если у тебя там ты служил, э, ну, в, военную кафедру проходил или еще какие-то ситуации, все равно тебя не имеют права отправить на ноль, да, на, на какой-то фронт, да, ты можешь находиться в какой-то там организации, ну, и за всем этим, конечно, будет следить Зеленский до выборов, точно, дорогие друзья, до выборов, которые намечены негласно 26 октября этого года, Никаких молодых людей в армию брать не будет, и тем более женщин.